черт. Ну и погодка. Ребят, всем привет! Поздравляю вас всех с наступлением весны. Сегодня 1 марта. И вот это 1 марта характеризуется вот таким вот снегопадом, который я, кстати, поеду порыбачу. Посмотрим, что получится. Вчера рыбалка вышла капец какая неуспешная, неудачная. Но совмещу с сегодняшним днем. Если сегодня, естественно, что-то получится поймать. Ну что, ребят, до водоема просто секунда. И вот мы уже на воде. Для вас это заняло секунда, а для меня почти 40 минут езды по ледяной М10 и потом деревенской ледяной дороге. То чувство, когда первый день марта, первый день весны, куда холоднее и хуже, чем последний день зимы. Но зато весна. Скоро вы, мои зрители, которые мечтаете о открытой воде и смотрите мои видосы, тоже вкусите радость спиннинга, открытой воды и созерцания вот этой волны. Я знаю, такие есть. Проловил минут 15, и поклевочки, естественно, не последовало. Жутко мерзнут кольца, наверное, заброса 2 и кольца в монолите. Полностью во льду. Сегодня ветерок в сторону заброса, это не может не радовать. Как раз таки дует по течению, а заброс у меня получается против течения. Куда хуже, когда ветер наоборот, и приходится ловить апстримом, либо кидать против ветра. А вот такой расклад самый удобный. Кому-то покажется глупым ехать второй день на рыбалку, когда первый день был неудачным. Первая щучка за сегодня. Хорошо кинул все-таки вдоль льда. Да, я же тебе сказал. Хорошая? Поздравляю с первой щукой. Сейчас мы ее покажем. Да. Сколько? 2 часа дня, наверное, или 3? Сейчас, да, около 2. И первая щучка на крючках. Руки дрожат, это моя первая щука за сезон. Да. Поздравляю тебя с открытием. Да. Ребята, какая щучка. Да, вот она. Кусаная уже. Да не вкусная, просто об что-то потерлась. Если ее начинает кусать, ее навряд ли выплюнут. Такая щучка взяла на марионет Миноу. Да, В хороший 10 размере. И то изначально кинул вдоль льда, ветер скинул ему этот ветер, да? И начал переживать, что щука, как же ее вынимать оттуда. А вот спокойно вытащил. Мы сейчас про это разговаривали. Да. Люблю, когда так сбывается. Я говорю, это... Я сказал, что я попробую под лед его привести. Да. И вот только завел под лед, сразу же поклевка произошла. Вот, я давно использую такую тактику. Злая. Злая, да? Я говорю, вот, это большинство поклевок, сколько я здесь рыбачу, это просто подо льдом. Главное, ребята, отпускайте рыбу. Да. Или так сказать, берите грамотное количество, то, что можете съесть за раз. Потому что щучка с икрой будет плодить нам потомство, для того, чтобы мы могли в будущем насладиться прекрасными моментами сопротивления и поклевками, красивыми рыбами. И тем более сегодня испортилась погода. Сегодня уже минусовая температура, -4, еще машина показывала. Сильный ветер, наверное, под 12 метров. И ожидается бесклевье. О, как катушка вся замерзает. Ё-моё. Снег замерз благодаря большой минусовой температуре ночью под 10. И стал такой буеражистый. Ноги то и дело норовят подкоситься, подскользнуться. Вот такой путь проделываю ради поклевки, ради показа вам, ребят, этой щучки. Вот этого моего всего труда, моей жизни. Здесь места вроде бы на первый взгляд интересные, но
куча коряк. Апстримом только прокидывать можно. И мелководно. Ни один здесь воблер оторван. Речки я подарил. Здесь два FX9 от Мегабас. Два орбита от Z-Baits. Ну, все оригинал, естественно. И даже не поднимается рука сюда бросить. Недалеко мое место назначения. Скоро к нему. Первая. Есть. Первая трудовая щука. О, за самый краешек губы. Есть. Вдоль берега атаковала. На 90-й реплику орбита. Есть, ребята. Вот эта трудовая щука. Пассивненько ударила. Фух, поклевка никакущая. С замерзшими кольцами ничего не чувствуется. Ох, ребята, это кайф, это кайф. Это того стоило. Вот эти труды. Вот эта погода стоило того, чтобы почувствовать сопротивление и пассивную поклевку вот этой красотки. Рыба прекрасна. Сейчас будет фоткаться и отправляться в родную стихию. Атаковала с классического для себя места. Это вдоль травки. Давай. Оп. Сегодня отпустил рыбку аккуратно. Ох, наконец-то попалась щучка. Как я долго ее ждал. Оп, пошла. К поверхности идет. Оживает. Все, ушла в глубину. Вдоль травки атаковала. Здесь довольно-таки интересное место. Глубинка есть. Глубина с этой стороны, а на середине там такая обширная бровка. Кольца вообще замерзли жутко. Еле отдираются. Никаких средств я не наносил на кольца и на леску, потому что тупо закончился баллончик с силиконом. Вот как раз таки ветер сделал коррективы в заброс вдоль берега. Хорошо, что здесь есть вот такой мосточек, на котором я стою. Удобно прокидывать вдоль береговые свалы. Воблер зацепился. Чего? За щуку зацепился? Господи, ребят, вы видели поклевку? Вы видели, сколько я тупил, что не думая, что это щука? Господи, вот это поклевки, я просто в шоке. Второй заброс после того, как я поймал щуку. Какая ты пассивная рыба. Господи, это однозначно стоило вот этих моих трудов, вот этого замерзания. И вот она отправляется поскорее, чтобы не замерзнуть. Ребят, я в шоке. Вы видели, сколько я тупил? Сколько я не знал, что это щука. Я сначала думал, трава. Трава потом зашевелилась. Я просто в шоке. Вот, просто с одной травки уже две щуки. Первая щука атаковала метров 5 от меня. А это метров 10. Проверим, может там есть еще травины пятнистые. Я просто в шоке. С одной травки две щуки. Кстати, сегодня еще были поклевки не реализованные. Я две поклевки пропустил с сильного ветра. Но поклевки были знатные. Фух, у меня уже теперь рука реагирует на каждую травину. Ребятки, тащу еще одну рыбешку. Чуть покрупнее, наверное, грамм 300. А нет, такая же. Такая же. Ух, сегодня относительно щуки лучше клюют. Просто в разы лучше. Эта щука атаковала с прямого участка, с глубины, где нет никаких либо вдоль береговых трав, либо каких-то перепадов. Вот просто малюшка. Просто малявка. Показалась крупной, какая-то обожравшаяся. Точнее, какая-то беременная вся раздута пузо. Вот. Сегодня рыбалка куда успешнее, нежели чем вчера. Целый день провел без рыбы. Без, поклевку видел под вечер одну и исход крупной щуки. Все. Оп, все. Так.
ближе к берегу не подойти, можно бухнуться. И на таком ветру и морозе поминай, как звали. Интересный участочек, глубинка. И с торчащими на дне одиночными травинами. Щучкам такое укрытие вполне нравится. И что самый кайф, ветер, кусты немножко прикрывают ветер, не так задувает в микрофон, меня не сдувает. И вообще ветер чуть-чуть успокоился. А то до этого фигачил, что я даже не решался снимать, потому что как ни встань, везде задувает. Лицо не двигается от холода. Ну, щурятки продолжают клевать. Дошел я до своего любимого места практически. Там, где сидят крупники. И если шнурки проявляют желание кушать, то есть велик шанс поймать что-то весомее, чем 300 грамм. Ребят, как я оказался прав, клюнула крупная щука. Намного крупнее, чем предыдущие. Я был прав, с этого места клюют только крупники, господи. У-ху-ху. Да, детка, ты килограммовая рыбина. Килограммовая красотка. Я всегда, 4-й год уже, именно с этого места клюют крупники. До этого места мелочь, а с этого более такие классные щуки. Щука выбрала тактику идти бумерангом всю дорогу. Живое золото на заглот. Ох, нет, это замороженным спиннингом навряд ли надо поднимать. Просто полтораха. Хотя не, ребят, вру вам, вру. Хоть я и рыбак, не люблю врать. Не знаю, ну напишите в комментариях, как вы думаете, сколько она весит, эта щука, чтоб мне вам не врать. Пусть каждый даст свою идею. По мне это килограммовик. Просто красивый, золотой килограммовик. Щука сегодня меня просто радует. О. Да, придется мне брать карцанги. Щука проглотила вот этот воблерок. Сейчас я выключусь, отпущу, выну воблер и включусь. По-бырому отцепил. Вот она, какая толстая красотка. Так. Пока-пока, рыбеха. Сейчас будет там оживать, оклематься. Надеюсь, оклемается. Долго я ее не держал, наверное, минуты 3. Даже, может, поменьше. Получилось быстро освободить. Ребят, это место топовое, просто топовое. Туда, к льдине поближе. Ай, руки окоченели. Вынимать щуку. Вы сразу, ребят, извините меня за плохой звук, за вот этот ветер. Я просто пытаюсь встать как-нибудь удобно. Для того, чтобы не пробрасывать, что-то чувствовать. Оп, поклевка хорошая была. Ребят, поклевка была хорошей щуки. Хорошая поклевка была. Вот так клюет крупняк. Еще руки обмерзли, просто дичь. Ребята, вы, наверное, видели, как пошатнулся спиннинг. Ой, сниму пока перчатку обмерзшую. Я хочу испытать поклевку опять. Руки невыносимо замерзли. Блин, просрал поклевку. Точнее, щуку я по-нормальному не заглотила, а просто сквозь воблер ударила. Рыба клюет сегодня. Рыба просто опять. Не знаю, может это совпадение, а может как-то так получилось. Может, щуке реально нравится сильный ветер. Просто жуткая непогода. Непогода для человека, а для щуки время, когда она питается. Хорошая поклевка была, ребята. Опять за кило. Так, попробуем к ней опять
прокинуть. Жуткий ветер, если бы не ветер, можно было бы вообще хорошо половить. Но рыбалка сегодня уже удалась. Я поймал достаточное количество щуки. Я поймал крупную щуку. Но здесь, в таким клевом, она клюет. Можно рассчитывать еще на одну щуку. Я не знаю, кто у меня там проклюнул. Может, 5, может 300 грамм щуренок, может килограмм. Но поклевка была поклевка. Я стою прям весь волнуюсь, потому что это место не раз мне дарило крупных щук. Здесь прям рай для хорошей рыбы, вообще для щуки. Здесь глубина, наверное, около метра. И вот видите, около берега вот эти отдельные травины торчат. И вот так вот все дно усеяно этими травинами. Это как раз таки крутая засада для щуки. И в эту засаду мы подаем ей корм, ей угощение в роли 90-го воблера, 90-го орбита. Щука хоть и клюет, но она не намерена гоняться за быстрыми приманками и не намерена тратить свои жизневажненные силы. Поэтому применяет достаточно деликатную проводочку. И надеюсь, что еще опять почувствую вот эту паровозную поклевку крупной щуки. Для меня вот этот килограмм — это уже хорошая крупная щука, потому что наша Тверская область, особенно в реках, не изобилует какими-то большими трофеями. И щука на килограмм — это уже довольно-таки весомый результат. Да, на озерах есть довольно-таки крупные щуки, десятки, пятерки. Но мой кайф, мой вообще излюбленный метод ловли щуки — это вот на таких малых реках. И желательно, чтобы было все трудовое, как и сегодня. Господи, какой-то кайф испытывать поклевку. Это просто самый настоящий оргазм. Когда ты добиваешься щуки, и довольно-таки хорошей, в таких условиях. Как обычно бывает на рыбалке, даже самый лучший клев, даже в самый лучший день началось бесклевье. Резко поймал щучку, получил поклевку. Потом кучу времени снимал, пытался заснять щуку, поклевку в кадр. И все, на этом все кончилось. Перепробовал разные воблеры, но остановился все-таки на реплике 90-го орбита от Пик. Вот этот вот окунечек. Чем он мне нравится, то что им можно довольно-таки пассивненько играть, просто разворачивать этот воблер, что сказывается довольно-таки неплохо на местных щуках. Заглубление у него как раз-таки что нужно. Это практически по всем местам этой речки, за исключением там жестких мелководий. Заглубляется он, наверное, полметра. Щучку как будто как выключили. Просто рубильник на бесклевье. Посмотрите, где я сейчас нахожусь, ребят. Просто это лучше, чем вот эта щучья классика жанра, ну просто не придумать. Ну, по речкам. Здесь тебе и средняя глубина, здесь тебе и тростник, и течение, и обратки, и закутки. Мелочь. Ни поклевки. Я, конечно, все понимаю, что сейчас такое время, зима, точнее уже весна, 1 апреля, это 1 марта. Но все равно щука себя ведет не по-весеннему. Был сегодня какой-то такой заметный выход, прям офигенный. И все, потом тишина, ни поклевки. Эти места, вот прям, не знаю, еще уже метров 50 вот таких вот подобных мест. Большие окна из такого торчащего тростника. Не знаю, лучше, чем тростник, не могу придумать вот на малой реке стоянку щуки. А если этот тростник еще наполовину из дна торчит, ну, естественно, летом он тут все покрывает, сюда некуда кинуть, здесь даже воды не видно. А сейчас, в такое время года, этот тростник — прекрасная стоянка для щуки. Конечно, я понимаю все вот эти противоположные берега с тростником.
подо льдом, который. Основная щука вся там, мне кажется. Подо льдом. А сюда выходит она питаться. Ну что, ребят? Вот окончилась моя трудовая рыбалка. Дул сильнейший ветер, фигачил сильнейший снег, но я смог в этот непогожий для человека денек поймать щучку, которая оценила такое неблагоприятное условие природы. Целый день сегодня рыбачил воблером Пик. Это реплика на 90-й Орбит. Если интересен вам этот воблер, приманочка и вообще приманки, что Пик делают, ссылочка в описании. Ну что, я погнал монтировать видосик домой. Надеюсь, вечером его выложу. До встречи на водоеме, ребят. Всем пока!